Пані і панове, е, жу, кон, колеги журналісти, блогери, громадські діячі. Ми дуже вдячні, що ви відгукнулись на наше запрошення е, прийти на прес-конференцію, яка називається Зупинимо рейдерську атаку на академію Стилю. Хочеться розрядити якось ситуацію, от, але ситуація дуже небезпечна. В центрі міста криміналітет намагається в шахрайський спосіб. Віджати приміщення Академії стилю. От. І е, перш ніж розказати перебіг цієї рейдерської, рейдерського захоплення, рейдерської оборудки, я хочу представити учасників нашої прес-конференції пан Віталій Єрмоленко, фундатор, засновник, керівник цієї академії, і е, е, душа, серце, також його колеги, пані Злата. Купець, директор з навчальної частини Академії Стилю. Також маю честь представити пані Вікторію Іванову, вона є арт-директором Академії Стилю. І я надаю слово передусім пану Віталію Єрмоленко він розповість журналістам про перебіг рейдерського захоплення. Добрий день, дами і господа. Есть... понимание того, что в нашей стране происходит на сегодняшний день. Мы люди творческие, собрались для того, чтобы предоставлять услуги, воспитывать наших детей, растить будущее поколение. Одним словом, собрались здесь единодумцы с благими намерениями. Летом этого года мы переехали в новое помещение на бульвар Тарас 36 а У нас есть такой партнер Анатолий Тихончук, который на данном в аренду помещения данные. Через некоторое время появился в нашей жизни как гость Олег Марасин. Человек очень неординарный, в то же время интересный, и сразу было не видно его намерения. Через дружбу он пытался войти в коллектив, в партнерские отношения, понимая, что нужна финансовая поддержка в данном проекте. И начался процесс Скажем так, завоевание нашей территории, того, что мы делаем своими руками, того, что мы вкладываем в свои усилия и ради чего мы живем. Первая попытка была буквально через в первую неделю знакомства, в конце первой недели знакомства сделать так, чтобы получить войти в эти партнерства аренду это помещение. Дальнейшие мысли, потом, как известно, стали его, был разговор о захвате ну, скорее всего, Райдерсом захватили как как это может быть юридическом захвате этого здания, после чего я дал понять, что академия стиля этим не занимается, нам это не интересно, приводил друзей высокопоставленных, при этом бравировал прошлым своим посадочным прошлым знакомствами с серьезными людьми, одним словом, первую первую атаку удалось отбить, ну, скажем так, малыми усилиями потери коллектива, там определенные последствия после этого были. Потом произошло затишье на несколько месяцев. И, как оказалось, несколько дней назад Марасин со своим другом Тарасом готовились уже к следующему удару. Не знаю, какими путями Тихончук встал на их сторону. Он знает, какую сумму ему выдали. Это почти... Могу быть немножко неточен, потому что бессонные ночи в связи с охраной, с дежурством, того, что может, быть, что может произойти в любой момент. Ну, то есть силовые захваты, они вламывались сюда с договором, который не показывали, не дали откопировать. Я подозреваю, что этот договор может быть очень сомнительный. Расписка Тихончука, что он э, принял от них деньги. Опять же, я ее, я ее видел, но копии у меня нет. Ну и пожеланиями в течение 15 минут покинуть помещение на помещение, забрать свои вещи, то есть ну, разговора о э, каких-то компромиссах просто не было. Ну, естественно, угрозы и все остальное. Не хочу занимать много времени, передавая все эти нюансы. Покуда видел, это уже все. И раньше... Одним словом, на сегодняшний момент я понимаю, что судьбе Академии, того, что мы вылепливали очень долгое время своими руками, готовя этот проект, потому что это очень сложно в наше время, проекту грозит, грозит непосредственно опасность. Это раз. И второе, я предполагаю, что опасность уже грозит и мне, потому что люди с очень грязным прошлым, максимально непорядочные. Ну, это, это видно. Это не, по моему мнению, это не люди просто. И в связи с этим прошу органы СБУ, прокуратуры, милиции обратить внимание на данные субъекты, которые не вылазят из судов, которые не дают людям нормально жить. Ну и в случае каких-либо действий, противодействий, просто хочу поставить в известность общественность и органы правозащиты в том, что нам просто грозит опасность. Дякую, пане Віталію. Я хочу звернути увагу шановних журналістів на те, що зараз, зокрема, в п'ятницю мав відбутися суд по пану Олегу Марасіну. Він якось швидко захворів, але це така паралельна сюжетна лінія, щоб зрозуміти які сили які люди здійснюють рейдерське захоплення. Пані Віталію, я дуже вдячний вам, що ви ввели в курс справи цього рейдерського захоплення цих спроб. Я зараз надаю слово директору з навчальної частини, пані Златі Купець. Пані Злату, розкажіть, будь ласка, спочатку журналістам, посвятіть їх в курс навчальної справи, а потім хотілося б дізнатись вашу оцінку. оцих подій, оцього рейдерського захоплення, яке відбувалося, відбувається цими днями. Дякую. Здравствуйте, меня зовут Злата Купец, я являюсь директором Академии стиля Такеши Курасава. Хотела бы кратко сказать пару слов о том, чем мы занимаемся. Мы ведем, предоставляем услуги, обучаем разные возрастные категории, как детей, подростков, так и взрослых людей, творчество, Потому что мы творческие люди, у нас есть художественные, художественные направления, направления тату-мастерства, вокал, актерское мастерство, разные направления абсолютно. И, конечно, это очень печально в наше время, когда такое происходит, война и все остальное. На собственной шкуре прочувствовать, когда просто приходят люди и говорят, что что вы здесь уже больше не хозяева и забирайте вещи и до свидания. Причем с прямыми угрозами от господина Олега Марасина. Собственно, еще хотела бы сказать, что есть данные о том, что у него сейчас длятся суды. Допустим, последний суд у него был вчера. И на который вот он не явился, сказал, причиной этому являясь, что у него было проблемы с сердцем, хотя на самом деле я знаю никаких проблем у него нет, но вот как-то так сейчас суд перенесли, он оттягивает время и, зная, что у него идет суд, он занимается опять тем же, чем он занимался. Собственно, с недавнего времени он вышел из тюрьмы. Пане Злату, дякую за вашу такую емкую, зместовную и, некоторые говорят, по делу информацию. Шановні колеги, ви зрозуміли, очевидно, які птахи, так би мовити, здійснюють це рейдерське захоплення. Я також хотів би надати слово пані Вікторії Івановій, щоб вона, так би мовити, від себе додала, щоб вона розказала. Як саме, що бачать, бачать команда, як оці рейдери, шахраї, кримінальники, ці деталі, як вони поводяться з колективом, що вони кажуть, яку лексику вживають, які саме погрози, чим вони, як то кажуть, дихають, і як це впливає на процес? Дякую дуже. Спасибо. Конечно же, влияет на процесс очень негативно, потому что коллектив всегда находится в напряжении. Мы на самом деле не знаем, чего нам ожидать завтра. Когда к нам приходят ученики наши, идет учебный процесс, и в любое время как бы, может случиться что-то неприятное. Вот, поэтому, как бы, конечно же, работа очень напряженная, вот, но в то же время, как бы, хотелось бы, чтобы нас услышали, поддержали потому что мы считаем, что мы несем очень ответственную миссию, воспитывая наше поколение новое. Вот. И, конечно же, не хотелось бы, чтобы даже будучи проинформированным в той ужасной ситуации, которая сейчас происходит в стране, дети не чувствовали себя ее участниками. Дякую дуже. Я также, прежде чем надати слово журналистам для запитань. задал бы слово... Пану Віталію Єрмоленко, керівнику академії, можливо, ще пару слів про те, які гарантії вам давав саме Орендар. Пан Орендар, адже ви сплатили як за нинішніх кризових воєнних часів просто шалену суму. <п rare> Я так розумію, вам тут вирахували, виміряли кожний сантиметр, за який ви платили. Які відповідно гарантії? Адже ну, очевидно, орендар, орендодавець, вибачте, мав вас е захищати, вам давати якісь гарантії. От, чи не вийшло навпаки? Будь ласка. Спасибо за вопрос. Изначально наши отношения с арендодателем строились действительно на хорошем высоком уровне. Это офицер запаса в прошлом. Договоренности были следующим образом. Мы получим договор, оплатив первый и последний месяц не маленькой аренды, но это место очень подходит под нашу работу в данной ситуации. Было дано слово офицера, что ни при каких обстоятельствах они не нарушатся, обещание дано нам. Первоначальный договор должен был быть заключен на два года платили мы аренду полгода, это порядка, я бы еще ошибиться, в связи с недосыпаниями, порядка 130 тысяч мы платили аренды. Э -э ресурс, который вложен параллельно э каждым из участников, наверное, даже за полгода тяжело сосчитать, потому что ну, рабочий день у нас 12-14 часов. Э -э одним словом, э -э договор на сегодняшний день все время каким-то образом оттягивался, я его не получил, чем его воспользовались, по всей видимости, мошенники. Ну, а я верил в отношения и в слово офицера, скажем так. Я никогда не мог подумать, что можно сломать человека деньгами или чем-либо, я не знаю, чем Марасим это все провел, какая была мотивация. Но по факту меня поставили в известность, что договор во время событий трехдневной давности, когда они пытались вломиться сюда, с договором уже заключен 4 дня назад. Была передана трубка Тихончаку на громкую связи, где он сказал, что теперь все, все пытания вы решите за Олегом, Вин теперь. Ну, в общем, меня не предупредили, поставили перед фактом, вот есть коллекторы, с ними решайте. Парадоксально смешно, нет абсолютно никакого ни, по отношению к этим людям ни уважения, ни страха. Пускай приходят ко мне в гости, пожалуйста. Но сама ситуация выглядит там, таким образом, что получается и арендодатель предал. Они через него влезли. Ну, Дальнейшие поступки есть масса светили, как разваливался начальник коллектив, когда попали эти люди сюда. В принципе, можно собрать, это, ну, это очевидно, явно. В общем, эти поступки говорять о тех людях, которые їх совершают. Дякую дуже. Я зараз надам слово журналістам, але перш ніж це зробити, я підкреслю таку промовисту. Безмірну подробицю деталь. Так би мовити, рейдери виводили, змушували вийти в холодне неопалювальне приміщення пана Віталія Єрмоленка і там близько 30-40 хвилин тримали, заблокували. Блоку, заблокували. А також, я думаю, пан Віталій про це розкаже: пропонували виїхати в ліс, вивести, тобто, керівника Академії в ліс. Тобто подробиці такі да, доволі, що, що міліція на готові вже внизу, зараз підкинуть наркотики, там що ти хочеш, і ти, ти по-любому сядеш, або 15 минути Ну, В общем, я думаю, якщо тут є журналісти, які е, стосовні кримінальної тематики, то їм будуть цікаві такі подробиці, як у нас кримінал намагається принаймні на словах керувати е, власне міліцію. Я думаю, це не так, будь ласка, панове журналісти. просимо, задавайте питание. Алексей Воронцов, Скажите, пожалуйста, а вы обращались по этому поводу правоохранительными в милицию, полицию, как, не знаю, Вы знаете, изначально, когда, когда, я подумал, что вопрос решен при, первом, при первой попытке, наверное, сделал ошибку, что не обратился. Второй раз я не обратился, потому что действительно после этого всю ночь пребывал в шоке, недопонимании, что это как бы друзьями прикидывались даже и не сориентировался в ситуации. Я заявление, не, ну теперь я понимаю, что это я, когда думал, что это и Шахраз со стороны может быть Тихончука это может быть согласованное действие, я подозреваю. И одним словом заявление я не подавал, к сожалению, наверное. Но, но, Алла Виталий сделал заяв. Но, но я, я да, ну, понимаю, что я сделал ошибку, я, я сделал заяву о том, что, что происходит вообще. Ну понятно, вы ну, планируете дальше заявление, да. да, да? конечно, да. Люб, ну, любые, лю, все, что будет препятствовать развитию Академии стиля или угрозе, или чему-либо в нашу сторону, это будет что угодно и заявление, и Европейский суд. Ну, одним словом, меня уже ничего не остановит. Хорошо, и второй вопрос. Скажите, а вот вы говорили, что вас ну, обучают людей, которые... Вот у вас группа ваших единомышленников, которые вас э, поддерживают и так далее. Они пришли вам помочь в данной ситуации, они знают об этой проблеме, они могут создать новую массовость. Да, единомышленники, конечно, пришли друзья, ну, дежурили здесь каждую ночь по 10 по 20 человек. Ну, как по круглосуточно люди отрываются от работы и приходят, помогают, конечно же. Ну, все, все, все видят, что происходит на улице на самом деле идет война настоящая. И тут получается ситуация, где э, на территории, где нет войны, брат у брата забирает, это а уничтожит, это а уничтожить а мечту э, да, в центре европейской столицы, у которой светит большое будущее после этого всего. Журналист криминального опыта. Вопрос такой. Вы сказали, что при он проверял многими именами. И признавался многими именами известных довольно-таки людей. Готовы ли вы их озвучить случай и знают ли эти люди действительно ситуацию, да, которая происходит у вас? Или это просто его бравада была и подставление имен довольно-таки серьезных людей, которые даже не знают, что происходит здесь? Вы знаете, Повторюсь, в случае любой опасности я предоставлю все что угодно. Просто среди тех людей, которые им бровировал, ну есть люди, которые симпатичны мне, которые защищали нашу родину, которые были первыми во время войны. То есть у меня нет подтверждения того, что это такие же негодяи, как и они. Поэтому, когда для меня будет какие-то понимания, кто есть кто, и, конечно же. он использовал имена, он, он, он использовал имена разного характера. и правоохранительные и неправоохранительные. Это период дли, длительного общения. Уже первые часов 30 нашего общения это было проникновение сюда через, через, дружбу. Поэтому в этом ракурсе использовалось все, что угодно. Вплоть до там, болезней родных и близких, э, сентиментальных вещей и так далее. Але е, звучали якісь імена е, керівника Добробату, але очевидно, та людина відмежувалась від цього безміру рейдерського. Також е, називалися е, була бравада знайомством е, з політичним лідером однієї з фракцій. Але знов таки казати про те, що е, цей шанований політик підтримує. тюго э, рейдера, ну очевидно, это была да, скажем бравада. так, если я буду иметь понимание того, что он действительно имеет отношение к этому, это не бравада, конечно я заявлю, потому что я не хочу заявлять на человека, который может быть абсолютно не понимать, не думайте, что они что делают да,